В эфире программа «Актуальное интервью». С вами Марфирина Алексеева. Приветствуем. 19 июня этого года вступила в силу основная часть норм нового закона об общих принципах организации местного самоуправления. Сегодня мы поговорим о том, что меняется в связи с этим для муниципалитетов и граждан. Гость у нас в студии Афанасий Старостин, заместитель руководителя департамента по местному самоуправлению администрации главы и правительства Якутии. Афанасий Иванович, здравствуйте. Здравствуйте. Давайте расскажите, пожалуйста, что принципиально нового вносит этот закон в систему местного самоуправления, если так попроще. Доброе утро, уважаемые телезрители. Да, действительно, вот как вы отметили, новый закон, он такой интересный, да. Мы жили с 2022 года по 131 федеральному закону, и в этом году в марте был принят федеральный закон, который, как вы отметили, уже вступил в силу 19 июня. Но принципиальное изменение касается это выработка механизмов реализации и дальнейшего развития органов местного самоуправления на одноуровневой системе. Да? Это в целом по Российской Федерации. А то, что касаемо именно 33-го федерального закона по нашей республике, глава республики Александр Сергеевич Николаев уже 27 апреля выразил четкую свою позицию, по которому он сказал, что с учетом положений федерального закона, который дает субъектам России возможность сохранить двухуровневую систему, остаться с учетом исторических особенностей на двухуровневую систему. А многие телезрители, да и население в целом, да, путают, что такое одноуровневая система и двухуровневая система. Хотел бы отметить, что двухуровневая система – это на сегодняшний день устоявшаяся форма управления на местном уровне. Это и поселенческий уровень, то есть администрация поселений, сельских, городских и муниципальных районов. Да? Одноуровневая система – это один уровень вида муниципальных образований, это муниципальные округа. То есть мы не будем касаться именно муниципальных округов, как предписывает 33-й федеральный закон, а мы идем по действующей нашей системе. А в целом, говоря о нововведениях этого федерального закона, я сам по специальности юрист, поэтому очень интересовался этим законопроектом с момента идейного зарождения, да, поэтому мы много анализировали, и, в принципе, положения федерального закона, они интересные, во всяком случае, и сейчас федеральный закон, он полностью написан, скажем так, да, и принят на одноуровневую систему, то есть на муниципальные округа. Поэтому с учетом принятых наших решений на уровне республики он будет реализовываться с учетом особенностей, которые предписывает федеральный закон. А вот как закон конкретно уточняет вопросы местного значения и полномочия органов МСУ? Да, возможно, какие-то спорные моменты он, по вашему мнению, снимает? Да, спорные моменты есть, но при этом хочу отметить, что у нас уже двухуровневая система сохранена в нашей Конституции республиканской, да, и законом о местном самоуправлении, которые, если бы мы приняли решение, как республика, да, говорю о том, что республика приняла бы решение о том, чтобы изменить вид и систему муниципального управления, то мы бы должны были принять до 19 июня соответствующий законопроект. Этого не последовало, и, соответственно, сохраняется тот уровень, который действует. А говоря о принципиальных моментах по полномочиям, 131 федеральный закон, он конкретно разграничивал по видам муниципального образования, то есть это полномочия, даже не полномочия. 131 ФЗ, он говорит о вопросах местного значения на уровне муниципальных районов, городских округов, сельских и городских поселений. А 33 федеральный закон конкретно говорит о полномочиях. Это, я считаю, плюсом данного нововведения в 33 федеральный закон, который именно гарантирует на органы местного самоуправления и население воспользоваться ими полномочиями. Ну и говоря о полномочиях, да, и конкретно новый закон полномочия разграничивает на 3 вида, определяет. То есть это первым блоком идет полномочия, именно которые осуществляют местное самоуправление. Второй блок идет полномочия местного самоуправления, которые законом может быть передано на уровень региона. И третий блок – это полномочия регионов, которые должны передаваться органам местного самоуправления. А как вот изменения повлияют на доходную базу муниципалитетов? Говоря о доходной базе, да, в принципе, вот
Ну, сам 33-й федеральный закон, он реализует поправки Конституции, которые гарантируют о том, что органам местного самоуправления регионы, если они наделяют полномочиями, соответственно, да, на уровне законов Республики Саха-Якутия, они должны осуществляться соответствующим финансированием. Вот возвращаясь, вот два вопроса, которые вы предыдущие задали, нынешние, да, они взаимоувязывающие. То есть они гарантируют, что органы местного самоуправления должны быть наделены финансированием. А вот то, что из минусов этого федерального закона, да, я по полномочиям нужно отметить, что федеральный закон говорит о достаточном финансировании. Но сейчас бюджетный кодекс и вот сам 33-й федеральный закон и старый 131, он не определил, что такое достаточное финансирование. Вот в этом вопросе, и, скажем так, немножко в данное время мы реализуем и рассматриваем, анализируем данный подход. И, соответственно, нам для того, чтобы выработать тот комплекс полномочий для органов местного самоуправления, которые они должны и будут обязаны реализовать, нам необходимо именно высчитать тот объем финансирования и ту доходную базу муниципалитета, которая должна быть именно полностью соответствовать требованиям населения. Если, соответственно, финансирование будет, то финансирование и полномочия будут реализовываться на достаточном уровне. Поэтому мы сейчас вырабатываем определенные механизмы и расчеты, и, соответственно, и из-за этого мы должны до 1 января 2027 года полностью принять республиканский закон. Так, а вот закон еще предполагает изменения в структуре органов МСУ, да? Вот как это повлияет на эффективность управления? Ну, говоря о эффективности, да, органы местного самоуправления сейчас даже эффективно работают. Я бы хотел отметить, да, с точки зрения нашего департамента, но, как всегда, у нас есть определенные моменты, когда нужно выстроить четкую систему иерархии управления на местном уровне. Говоря о системе, изменения системы, я как ранее отметил, что о муниципальных округа и укрупнение, как население наше думало, да, оно не коснется нашего региона, Республики Саха-Якутия, и, безусловно, из-за этого будет исходить изменения в той части, которой нам федеральный законодатель дал право субъекту Российской Федерации. Говоря об изменении структуры системы органов местного самоуправления, нужно отметить, что коснется это в части избрания глав муниципальных образований. Почему мы перешли к данному вопросу? Федеральный закон конкретно определяет 4 вида избрания глав муниципальных образований, и по которому регион должен определить, выбрать муниципальный выбор, это передача полномочий по избранию глав депутатам районных советов и поселенческого уровня, да, это по представлению главы Республики Саха-Якутия и избрание главы муниципалитета из числа своего, из депутатского корпуса. Изменение коснется этого момента. Сейчас есть запросы от населения и от глав муниципалитетов, да. Повторюсь, что у нас 445 муниципальных образований, и в каждом муниципалитете есть глава. И глава муниципального образования предполагается, что будет избираться на уровне муниципального района по представлению главы Республики Саха-Якутия. Для этого глава республики вносит в районный совет или окружной совет депутатов. Кстати, тут нужно отметить, что по административному центру регионов, точнее городу Якутску, такой механизм уже конкретно закреплен в новом федеральном законе. И, соответственно, этот же механизм распространяем на муниципальные районы. Говоря об поселении, глав поселений, да, тут механизм иной будет. Второй способ – это по представлению конкурсной комиссии. То есть мы предполагаем, что даем возможность всем гражданам Российской Федерации, которые проживают на территории Республики Саха-Якутия, воспользоваться своим активным избирательным правом и предоставить населению принять непосредственное участие на возможность участия в избрании, и потом после этого конкурсная комиссия, которая будет формироваться по 2 блокам, это поселение 50%, половину,
назначает, и половину назначает глава муниципального района. Соответственно, тогда у нас уже паритетной основе будет избираться глава муниципального образования. Мгм. И вот как по замыслу, да, вот новый закон должен улучшить жизнь населения вообще города, села? Вот именно улучшение качества жизни населения именно непосредственно связано с полномочиями. Как я ранее отметил, именно полномочия должны передаваться соответствующим финансированием. Да? Мы предполагаем, что именно выработав тот определенный механизм, который формула, да, по-простому сказать, передача финансовых ресурсов, мы обеспечим нормальное функционирование и реализация полномочий администрации на местах. И, естественно, тем самым мы, по-простому сказать, предусмотренные финансирования направим на реализацию иных мероприятий, например, как по благоустройству, по улучшению дорожной инфраструктуры поселения. Да? В этом плане только изменится. А то, что касается населения самого, оно не коснется населения, изменения структуры, так как муниципалитеты все сохраняются, как были ранее опасения, что при принятии данного федерального закона будет утрачено управление на уровне поселений, ликвидации, да, так скажем так. Но этого не будет. Мы идем на сохранение двухуровневой системы и, соответственно, тот объем, который будет сохранен. Мгм. И вот каковы основные этапы реализации закона? Возможно, есть какие-то риски, сложности в пути его внедрения? Пока рисков не наблюдается, но по поручению главы республики действует рабочая группа по реализации данного федерального закона. Да. Сейчас мы, повторюсь, провели анализ 33 федерального закона и конкретно идем на разработку проекта законов. Говоря о разработке проекта законов, многое предстоит. Общими усилиями совместно с муниципалитетами мы упор будем делать на опыт муниципальных образований на уровне районов и поселений и депутатского корпуса муниципальных образований. И, соответственно, выработаем ту дорожную карту, по которой мы идем. А так, в целом говоря, в этом году предполагается, что закон республики о местном самоуправлении будет принят, и после этого последует принятие муниципальных нормативно-правовых актов, которые должны вступить с 1 января 2027 года. Мгм. Ну что ж, Афанасий Иванович, спасибо, что вы уделили время и ответили на наши вопросы. Спасибо. А я напомню, это была программа «Актуальное интервью». До встречи в эфире.